Сегодня снимаем распаковку для розетки. Называется эта штука удлинитель Xiaomi Mi Power Strip 3 USB Wide. Все, больше на русском ничего нету, все на китайском. Розетка обещала в подарок штекер для наших розеток, потому что в комплекте вот он, потому что у самого удлинителя штекер не простой, а китайский. Больше в коробке ничего собственного нету. Есть инструкция полностью на китайском языке. Ну, она нам, собственно говоря, не нужна. Нам интересен вот этот аппарат. Очень легенький, очень небольшой, аккуратный. Содержит на себе 3 розетки 220 вольт и 3 розетки USB. Так, удлинитель подходит. Есть кнопка выключения. Как по мне, идеальный вариант для путешествий. Не нужно тягать вот эти коробочки. Хватит на всю семью, на 2 телефона плюс камеру. Не вопрос. Ну и размеры. То есть это не обычный сетевой фильтр, а уменьшенная версия, которая влезет даже в небольшую сумку. Наклеена пленочка. Давайте попробуем подключить. Так, первым делом проверим зарядку телефона. Отлично, зарядка идет. Вот такой индикатор на удлинителе. Давайте проверим USB. Отлично.